И что в конце сказать? Удачного вам дня, наш уже испорчен. Ну что, наконец-то к нам пришла нормальная зима. Не как в какой-нибудь Сибири снежная и морозная, а нормальная калининградская. Жаркая и дождливая. И сегодня, по всей видимости, будет самая грязная серия нашей передачи. Но грязь-то будет не такой, как мы привыкли видеть на Первом канале каждый вечер. Тем более, что и на улице Артиллерийской есть что посмотреть. Улица Артиллерийская – это прежде всего улица военных. И сколько военнослужащих, столько разных людей среди них. Давайте посмотрим на этот дом. Глядя на него, видно, что кто-то любит успешный евроремонт с цветочками, а кто-то любит андеграунд и, по всей видимости, устраивает там олдскульные рейвы из 90-х. Но, пожалуй, единственное, что объединяет всех военнослужащих, это крепкая любовь к спутниковому телевидению. И каждый вечер они с удовольствием смотрят 90 минут футбола с Василием Уткиным. Этот воин-артиллерист застал еще и Брежнева, и Черненко, и Савенко. Не говори Савенко. Вот этот воин-артиллерист стоит здесь очень долго. Он застал еще и Брежнева, и Черненко, и Савенко. И, по всей видимости, он до сих пор думает, что отдает честь, а не показывает воинское приветствие. Обидно было бы не записаться на фоне этой стены. Вот я записываюсь, и на месте молодых, подающих надежды скандинавских режиссеров, а также режиссеров видеоклипов группы Joy Division, я бы приезжал и снимал свой пост-рок именно сюда. А вот и любимое место любого солдата, проходящего службу на улице Артиллерийской – Академия народного хозяйства. И каждую весну ни одна студентка этого колледжа, выходящего из его дверей, не обходится без военного внимания. Ну а здесь начинается жилая часть улицы Артиллерийской. Глядя на этот фасад, кажется, что живут в этом месте исключительно фанаты Энди Уорхола и поп-арта. Но все совсем не так. Естественно, что строилось все это для военнослужащих, для того, чтобы им легко было и комфортно добираться на работу. А вот и своеобразная дань уважения знаменитой детской телепрограммы «Зов джунглей». Видимо, кто-то до сих пор не может расстаться с детством и спит и видит знаменитые выпуски, где травоядные выигрывали у хищников. К сожалению, калининградская зима не дает нам возможности ознакомить вас с новым, недавно отстроенным районом на улице Артиллерийской. Мы поломали зонт, мы почти уже сломали свою камеру. Вот, в общем, еще один из парадоксов нашего города. Большая улица, состоящая из трех абсолютно разных частей: воинские части, старые советские дома для тех, кто в них работает, и уютный новый микрорайон для тех, кто любит новое жилье. Стройка этого района еще продолжается. Может быть, когда-то, лет через 20, здесь построят лунопарк и... лунопарк, небоскребы и Макдональдс. Всем пока!